Всем привет, меня зовут Веруша, и в этом видео я буду говорить о внешности мужской, как она влияет на отношения женщины и девушкой, и самое ли это главное для отношений внешность мужская, потому что в последнее время в мужской среде это очень активно обсуждается, что если, мол, ты не вышел лицом, то, парень, не надейся вообще ни на что. И сможет ли женщина и девушка встречаться с мужчиной, который внешне несимпатичный, вышел лицом, скажем так, и вот эти красавцы, которых наградила природа вот этими внешними данными, это не их достижение, это просто так сложились звезды, и в качестве подарка в жизни такое такой человек получил, да, купается во внимании женском, и там может выстраиваться, может быть, небольшая, но очередь. И напротив, если молодой человек ну вот, не получил такого подарка от природы, то здесь могут быть проблемы со знакомством и там из серии «ты очень хороший, да, но мы можем быть только друзьями». И, соответственно, у мужчин тоже какие-то комплексы от этого могут возникать. Но это, наверное, более у молодых, но тем не менее такая проблема существует. Время еще такое, когда смотрят на обертку. Но знаете, касаемо вот этой внешности, наверное, Анджелина Джоли и Брэд Питт держались бы друг за друга, если бы была причина только в этом. Или Моника Беллуччи, ну, наверное, она могла бы покрасивее найти мужчину. Шутят, что если бы все мужчины были красавцы, то Земля бы точно такого не выдержала, и было бы просто невероятное вообще перенаселение. То есть дети бы рождались со скоростью света. Мужчины говорят, что накраситься они не могут, как женщины. Тоже, может быть, могли бы приукрасить себя, но вот такие, какие есть. А кто-то уверенно говорит, что он гораздо красивее женщины, которая встает с утра без макияжа. И сегодня я буду говорить с женской стороны, как на самом деле женщины смотрят на мужскую внешность, что больше всего привлекает, что, соответственно, не нравится в мужской внешности. Знаете, понятие красоты, оно у всех разное, конечно, и оно, как правило, формируется от сознания человека, на каком он уровне, скажем так, находится. Вот для женщин, для девушек, например, в 18 лет внешность играет, как правило, колоссальное значение. И не будем забывать, что раньше молодым девушкам подбирали женихов родители, да? Но красота вообще это всегда ассоциация со здоровьем, с здоровым потомством, что будут красивые дети. Есть такое западное понимание, это теория объективизации. Тело и внешность стали важным компонентом образа мужчины, вот этого «я». Европейцы, американцы и даже азиаты дружно все говорят о том, что сейчас большое количество молодых парней, мужчин не удовлетворены своей внешностью и телом. Современную культуру называют такой культурой стриптиза. Мужчин оголили. Вот Жан-Клод Ван Дам, Арнольд Шварценеггер, Сильвестр Сталлоне, да, со всеми этими кубиками, с этой мощной накачанной фигурой. Если, например, фильмы 60-70-х годов, где там мужчину показали где-то там открытым, и там все говорили: «О, невероятно, он там может быть без одежды», да, то уже при этих актерах говорили: «О, посмотри на это тело». Фигурки Бэтмена, там, всех этих разных киногероев, да, тоже это изображается как такие накачанные, большие, с широкими плечами разные герои. Но при этом женщины сами говорят, когда слышат, что самое главное это только внешность,
Но когда ты становишься старше и понимаешь, что все в одном человеке может не соединиться, внешность, она помогает людям познакомиться, привлечь друг друга. Но вот с кем ты жить будешь, вот это вопрос. Внешность со временем, она затирается. Все, глаз человека так устроено, что мы ко всему привыкаем. Мужчине важен характер, его поведение, как он разговаривает. Знаете, мне на почту написал мужчина с вопросом, чтобы я оценила его внешность. Может ли он быть привлекательной для женского пола? Я здесь, наверное, его не подведу, потому что имени я не раскрываю, и просто хотела бы с вами поделиться, потому что, но мне кажется, здесь налицо невероятная неуверенность в себе. Он обращался, там, и до битвы экстрасенсов дошло, и какой-то там видящей женщине сказала, что он там намагничен, что он там внутренне. Ну, конечно, там могут написать все, что хотят услышать, вот, но какая невероятная неуверенность в себе. Мне мужчины говорят, что ты попробуй сама там подойти, познакомиться. Здесь я на самом деле очень понимаю мужчин, потому что какой бы ни был наружности, приятной, симпатичной, этой мимимишной, или как женщинам нравится такие смазливая, да, внешность кому-то. Если тебе постоянно отказывают, то даже самый красивый начнет сомневаться. Можно забиться, сказать, что мне не повезло с внешностью, и на отношения я рассчитывать не могу. Но нет, на самом деле много пар, где один из них не является, например, каким-то красавцем. Сравнивать мужчин и женщин, то для женщин бы ее поставила на место, там, первое, это для знакомства просто, и третье это уже для общения и для отношений, там четвертое. Потому что вот случаи девушек, да, женщин, которые не смогли себя пересилить. То есть мужчина нравился просто как человек, хорошие качества, из серии ты хороший парень, да, но у нас не получится. Ну, то есть не получилось. Изначально, если не нравится внешний человек, там кто-то писал на форуме, что я просто даже надежды не даю. Ну, это честно. Так, наблюдение за предметом меняет сам предмет. Вот когда женщина начинает на мужчину смотреть и оценивать его не по внешним данным, а по тому, как он поступает, что он делает, вот тогда отношение может поменяться. И женщина, вот случаи, их немало случаев, когда женщина изначально вообще не была заинтересована в этом мужчине, то есть внешне как бы, ну, нет. Но потом, спустя время, это самый красивый мужчина для нее, потому что, ну, все-таки мужчина красив своими поступками. Да, сами мужчины говорят, что вот если мужчина все-таки симпатичный, красивый, да, то здесь ничего делать не надо, сами девчонки будут и писать, и хотят встретиться. В исследованиях и опросах сами мужчины говорят, что вот если ты не вышел лицом, да, мужчина, то здесь как бы что бы ты ни делал, то как бы шансов якобы нету. Внешности нету, и мужчина не светит ресурсами, не показывает, что у него есть, там, квартира, еще что-то, да, такое, то ему как бы вообще женщины не светит. Но если есть внешность у мужчины, то женщины более расположены к такому мужчине, даже если у него не будет этих ресурсов. То есть ненакачанное тело не спасет. Лицо в какой-то момент на самом начальном этапе все-таки может быть ресурсом так же, как и деньги. С учетом того, что женщине может не нравиться изначально мужчина, а я знаю тоже такие случаи, когда женщине просто было даже неприятно находиться, чтобы он обнимал ее, да, но она была рядом с ним из-за ресурсов. И мужчина почему-то этого не чувствовал.
И потом все равно женщина с ним рассталась. Там бывали еще случаи, когда женщина там изменяла с уже несимпатичным мужчиной. Вообще ни разу. То есть, напротив, и короткие ноги, и страшненькие, там, лысые, в общем, все в наборе. Поэтому, когда у мужчины нет внешности, и он это прекрасно понимает, он берет и как-то по-другому начинает действовать в жизни, чего-то достигать, например. Нравится квадратный такой подбородок, мужественный, это всегда связано с мужественностью. Ну, татушки кому-то нравятся, да, я говорила свое мнение про тату, на мужчинах как бы еще более терпимо, скажем так, да. Вот борода такой себе не очень нравится женщинам, если говорить про внешнее, многим больше щетина нравится. Вот, то, что эта борода, она такая бывает, вот мужчины не ухаживают за ней, она какая-то такая, ну, не знаю, что-то придумывает себе мужчина, или вот там вот молодой парень с усами, например, вот к чему ему эти усы, вот так вот я смотрю просто и думаю, ну, наверное, ему нравится это. Но вот со стороны это вообще не привлекательно смотрится. А по внешности оценить проще, как эта речка, да, вот она не будет долбиться об камни, она дальше там потечет, вот глубже не хотят, да, вот внешность это же вот первый слой такой, когда люди знакомятся, просто мужчина и женщина, это фактор важный. Если мужчина неразумный или не знает, что ему делать в этой жизни, по одежке встречает, а по уму провожает. Вот это наши хорошие поговорки. Мужчина, обладающий большим достоинством и умом, никогда не будет выглядеть безобразно. Я видела очень умиляющую такую картину, которую сейчас не так часто уже и встретишь, когда пожилые люди шли вместе за ручку. Внешность уже изменилась давным-давно, но они по-прежнему вместе. И, конечно, если в какую-то историю, да, так просто подумать, наверное, они встретились, были молодые, там симпатичные, может быть и ну, не красавцы, к примеру, да, но прожили вместе всю жизнь, и вот о том и речь, что жить-то мы будем с человеком на самом деле. И, конечно, случаи, когда человек так и не полюбился, да, внешне, какое-то несовпадение, неприязнь какая-то. Здесь, ну, не очень история. Но, тем не менее, все-таки хотелось бы, чтобы больше смотрели вглубь, и чтобы ценили красивые, прекрасные человеческие качества. Спасибо большое за внимание. Увидимся уже на следующей неделе. До новых встреч. Пока.